Река Нугуш. Это место называется Пятилистник. Вот отсюда, с этой стороны река идет, делает изгибы в виде цветочка с 5 листочками. Много-много километров. И потом она вот здесь, наоборот получается. Отсюда идет и туда. Отсюда идет, получается, и 5 изгибов в виде листочка и сюда уходит. А в этом месте они пересекаются. А чтобы на технике отсюда приехать сюда, нужно несколько часов ехать. А если перелезть, тут 5 минут.